Мертвая пехота. Книга первая. Крах. Автор Юрий Погуляй. Часть первая. Пролог. Они пришли вместе с туманом, поглотившим с утра дальнюю заставу корпуса имперских карателей. Ронд, забившийся в угол за оружейным шкафом, прижался спиной к холодной стене и уперся ногами в тело командира. Кусок хитиновой лапы застрял у мертвого тактика в спине, будто обломленное копье. И Ронд, ерзая и всматриваясь в темноту склада, постоянно возвращался взглядом к чудовищному обрубку, от которого ощутимо несло чем-то едким. В смесь запахов вплетался аромат разлитой на кухне похлебки. Вонял догорающий за пределами казармы вездеход, и Ронд слышал, как потрескивают оборванные провода, касающиеся мертвой туши их единственного грузовика. А еще пахло кровью. Кровью проткнутого насквозь тактика и тех порванных на части ребят, оставшихся за запертой дверью. Стук. Губа дернулась. Палец лег на спусковой крючок. От веса разрядника уже ныли мышцы, но отвести ствол от черного проема двери было выше человеческих сил. Вокруг казармы, затерянной в глухих джунглях раздора, бродила смерть. И искала его. Ронда, младшего тактика имперских карателей. Рейтинг, едва переползший за 20-ю тысячу, 6 лет на службе, из них 3 года здесь, на проклятой планете. Модификаций нет, нареканий нет, поощрений нет, жены нет, любовницы нет, родных нет, ничего нет, ничегошеньки. У зарешеченного окна, дающего хоть какой-то свет в схроне Ронда, мелькнула тень. Сердце застыло от ужаса. Легкие наполнились жарким влажным воздухом и замерли на выдохе. Как же хотелось проснуться и вновь услышать опостылевший храп товарищей, утренний стук кастрюль на кухне или чей-нибудь глухой голос в комнате отдыха. Здесь никогда не было так тихо, как сейчас. И в этой зловещей тишине, за стенами казармы, что-то щелкало. Дослышались тяжелые шаги, словно кто-то большой и неуклюжий переваливается с ноги на ногу, сражаясь с высокой травой во внутреннем дворике. Может быть, стоило подняться на ноги, подойти к окну и осторожно выглянуть наружу? Но весь мир для Ронда сосредоточился в торчащей из спины тактика пике и запертой двери, сквозь щель которой в комнату затекала черная лужа. Даже дышать было страшно. Сиплый звук, рвущийся из груди, мог призвать к забытому складу всех поганых чудищ округи. И потому Ронд старательно следил за каждым вдохом и выдохом. И все еще надеялся, что твари уйдут, что отступят вместе с мутными языками вонючего тумана обратно в лес, что это все скоро закончится. Но звуки не уходили. Он подтянул к груди колено и опер на него разрядник, по-прежнему не снимая одеревеневшего пальца со спускового крючка. Из склада, куда Ронд втащил умирающего тактика, наружу вел только один ход, и сейчас он был под прицелом. Заныл разбитый при падении локоть. Грубая ткань униформы наждачной бумагой прошлась по свежей ссадине на колене. Так, надо успокоиться. Успокоиться и собраться. Он все-таки солдат. Солдат императора. На кухне что-то лязгнуло, и раздались отчетливые, но неуверенные шаги. Топ. Шарк. Топ. Человек? Кто-то еще выжил? Но Ронд знал, что этого не может быть. Он видел, как погибали товарищи, как метались в тумане зловещие тени чужаков. Топ. Шарк. Топ. Звук приближался. Шел из кухни вслед за запахом похлебки, и в роковой поступе не было ничего хорошего. Люди так не ходят. Дверь озарилась светящейся каймой. Кто-то был там, по ту сторону. Кто-то, у кого был достаточно мощный фонарь. Но никому из вахтового подразделения карателей таких игрушек не выдавали. Шаги прекратились, и в нос Ронду ударил запах гниения. Младший тактик задохнулся от смрада. Левая рука дернулась ко рту, чтобы прикрыть рвущийся наружу крик, а правая вцепилась в рукоять разрядника. По спине заструился ледяной пот, мерзко скользнул между лопаток и добрался до копчика. Ронд прерывисто вздохнул. Если он выстрелит, то выдаст себя. Стрелять нельзя. Сейчас ни в коем случае нельзя, хоть и хочется изрешетить дверь и то, что застыло за ней. Но вдруг гость уйдет. Ведь может случиться и такое. Ох, пусть он уйдет. Это ведь такая мелочь. Склад есть склад, там никого не должно быть. Одни стеллажи с оружием, да ящики с боеприпасами. И мертвый тактик. Больше здесь никого нет. Уйди, прошу тебя, уйди. Ручка двери пошевелилась, и Ронд похолодел.
Гость осторожно покрутил ее в разные стороны, будто вспоминая, как это делается, и утих. Младший тактик вжался в угол, облизнул пересохшие губы и почувствовал, как из глубины души рвется наружу вой отчаяния. Нет выхода, нет спасения. Все старые мечты о военной карьере показались глупыми, несущественными. Все переживания по поводу должности, на которой он застрял, стали смешными. 4 года в младших тактиках. Ну и что? Он готов был проходить в этом звании еще 10 лет, 20 лет, на любой из планет. Хоть здесь, в джунглях душного раздора, хоть на безжизненных камнях Черномола, да хоть среди живых мертвецов Тирада. Где угодно, лишь бы выжить. Выжить и забыть о тяжелых шагах, там, за пределами склада, забыть о хитиновой лапе, перерубившей позвоночник плечистого тактика, забыть о вязком запахе, который можно было едва ли не потрогать, забыть обо всем и просто жить дальше. Но нечто не уходило. Оно ждало по ту сторону подсвеченного контура, по ту сторону входа в преисподнюю, входа, который для поганого гостя наверняка был выходом. И Ронд чувствовал, как это хочет выбраться из своего слепящего ада в чужой сумрак теплого склада. В последнее прибежище младшего тактика. Бах! Одними губами простонал испуганный Ронд. От удара металлическая поверхность двери вспучилась, словно была пластилиновой. Бах! С грохотом дверь рухнула на землю, и 3 мощных фонаря, закрепленных на груди гостя, прорезали поднявшуюся от падения пыль. 3 ярких луча ослепили младшего тактика. Заорал зажмурившийся Ронд и выстрелил, а затем еще раз, и еще, и еще. Он не открывал глаз и не прекращал стрелять все то время, пока нечто тяжело шагало к нему через склад. Младший тактик Примского корпуса, имперские каратели, так и не посмел взглянуть на свою смерть. Элай Ловсон. Вечер первого дня. В чем заключается вахтенная работа на планете Раздор? Стратег Элай Ловсон знал ответ на этот вопрос. Так что, если кому-то интересно, то спросите Ловсона, и он ответит, что работа на Раздоре – это непрекращающаяся битва. Битва с самым опасным и непобедимым врагом Империи – Лодена, имя которому смертная скука. Вахта в гнезде – это месяц бессмысленного бдения посреди вонючих джунглей в 30 милях от славного города на скале, медвежий угол новой цивилизации. Темное, мрачное, угрюмое обиталище имперской армии, затаившейся в отдалении от радужных красок нового Раздора. По вечерам, при хорошей погоде, Элай забирался на караульную вышку у ворот и, обмениваясь часовыми ничего не значащими репликами, подолгу смотрел на сверкающие огни далекого горного поселения. Ловсон не хотел признаваться даже самому себе, но город на скале манил его пуще отпуска. Стратег честно пытался поставить себя на место первопроходца, на место искателя, представить себя свободным человеком, строящим собственный мир, собственный город, прокладывающим проспекты и придумывающим для них названия, планирующим станции пересадки и трассы до рудников. В этом было что-то магическое, что-то сродни работе Творца. Сейчас в далеком городе на скале еще нет шума имперских мегаполисов, и грязи, присущей им, тоже нет. Нелегальный мир пока еще не получил в свое распоряжение новеньких адептов с потухшими глазами, суровыми лицами и опустошенными кошельками и душами. В такие моменты, глядя на игру огней, Элай завидовал колонистам. Они строили новый город, новую вселенную. Воодушевленно, как помилованные смертники, поселенцы Раздоров вырвались за миллиарды миль от дома, чтобы начать все с нуля и не допустить тех ошибок, что остались в прошлой их жизни. И Лоден – свидетель, с каким же энтузиазмом они отнеслись к этой миссии. Город на скале вырос над джунглями, взгромоздившись на утесы хребта, идущего с севера на юг. Опутал его паутиной дорог и подъемников, взрастил сотни башен и каскады домов, засадил камень садами, поработив мертвую стихию. В верхних кварталах так и вовсе казалось, будто тебя занесло в сердце хвойного леса. Селились там люди побогаче, способные оплатить работу жрецов элементиума. Деньги могут многое и легко позволяют своим обладателям сладкий вечерний чай на каменной террасе, под сенью влившихся в скалы сосен. С непременным видом на долину, где царствовало бурое море джунглей Раздора. Элай частенько там бывал, разумеется, тайно для горожан и начальства.
дожидался окончания вечернего сеанса связи, отчитывался перед радикалом о состоянии дел, охотно отвечал на равнодушные вопросы стареющего боевого лорда и старался не смотреть в сторону часов, которые висели как раз за мониторами пульта. Командир слушал его без энтузиазма, отстраненно, проходя избитый и потому единственно верный ритуал. Ловсон видел, что радикал сдает, и что даже жрецы медикариума не смогут поднять бывалого лорда на ноги. Судя по участившимся в последнее время вспышкам ярости, командир и сам осознавал свое ближайшее будущее, и потому к молодым, наступающим на пятки стратегам, относился с подозрением. Ведь кто-то из них займет место боевого лорда. Может быть, им окажется и Элай, кто знает. Но победить старость радикал уже не мог. Несомненно, его ждет достойная пенсия и великолепный уход во всех смыслах этого слова. Но кому из нас хочется уходить? После беседы с радикалом Элай всегда отправлялся к себе в коттедж. Мимо плаца, вечно забитого тренирующимися бойцами под зорким надзором младших тактиков, мимо казарменной части со скучающими и постными лицами обитателей, мимо столовой, вечного пристанища старших тактиков и ловуров. Служба есть служба. И Элаю она не нравилась. Армия должна воевать, солдат обязан сражаться, иначе наступает летаргия. С такими тяжелыми мыслями Ловсон добирался до офицерского квартала, представляющего собой ровные ряды небольших коттеджей, разделенных аккуратными лужайками, аллеями, дорожками. Его дом находился чуть на отшибе, на углу этого квадрата обитания, в сотне футов от серого забора, кое-где потрескавшегося от натиска джунглей. С соседями Элаю повезло. Слева жил Ловур Темс, в прошлом году подравшийся на пьяную голову в одном из кабаков на станции и прошедший модификацию в храме медикариума. Теперь угрюмый, недружелюбный офицер кулаки не распускал и вел себя тихо-тихо. Ловсон видел его только на построениях и понимал, что перед ним уже не тот Темс, с которым он служил раньше. Того Темса прикончили жрецы медикариума. Как пить дать? Выдавили душу шумного салакерца из тела и поместили туда мертвеца. Позади жил старший тактик Бойл Дубина, туповатый, грузный и необычайно ответственный командир. Элай ему доверял, знал, что Дубина расшибется в лепешку, а поставленную задачу сделает, даже если ею окажется сортирная яма, в которой можно похоронить лоденского мамонта. Звание старшего тактика для Бойла было потолком, но при этом и пиком воинской карьеры. Но больше всего Ловсон любил Дубину за гробовую тишину в его доме. Бойл вечно пропадал где-то в казармах среди солдат, а когда возвращался, вел себя тише смерти и лишних вопросов никогда не задавал. Поднявшись на крыльцо, дождавшись щелчка замка, Элай попадал в полумрак опостылевшего жилища и молча переодевался в гражданское. Деловито, собрано, без единого лишнего движения. В его комнатушке хватало милых излишеств, являющих собой предмет черной зависти даже для старшего командного состава. Но Ловсону было нужно что-то большее, чем бесконечный офицерский бар да щепотка прокхатовской дури. Ему хотелось строить новый мир вместе с жителями города на скале, видеть, как воплощается в жизнь его мечта, и чувствовать, как жизнь вновь обретает смысл, а не торчать цепным псом в джунглях, выполняя бессмысленную и скучную работу, изо дня в день подхлёстывая обленившееся военное чудище империи. Перед самым выходом он аккуратно складывал черный плащ стратега, бережно разглаживал ладонями шелковистую ткань и долгое время смотрел на серебряную вышивку, прежде чем закрыть ящик. Вид раскрытой книги его родового герба словно помогал справиться с тяжелыми мыслями. Напоминал Элаю, что он не один, что на далекой Приме, в нескольких звездных системах отсюда, в поместье на берегу глубокого озера, его ждут мама, отец и Санни, любимая жена. Перед выходом он подходил к зеркалу, несколько минут смотрел на крепкого длинноволосого мужчину с острой русой бородкой. Ему всегда казалось, что он видит не свое отражение, а совсем другого человека. Не волевого командира, а художника, который оказался не в том месте и не в то время. Ловсон плотно закрывал за собой дверь, по привычке дергал замок и на пару мгновений задерживался на крыльце, вдыхая влажный и густой воздух раздора. Смотрел на огни казарм, на приглушенный свет в доме Темса и, наконец, шел к проходной, где поджидал Нару. В город на скале они всегда отправлялись вдвоем. Он стратег имперских карателей, и она, Морт, Нара, жрица медикариума, приписанная к их подразделению. Они добирались до поселения и неспешно бродили по аккуратным улочкам новой жизни,
представлялись случайным жителям художниками с ливня, ищущими место для их будущей галереи. И иногда Элаю даже удавалось забыть о том, что они никогда не нарисуют ничего лучше боевой схемы или анатомического рисунка раненого солдата. В такие моменты он готов был до хрипоты спорить с поселенцами о цветах, красках и недостатке света на той или иной площадке. Да что там говорить, в этих наивных прогулках Ловсон находил какое-то странное, удивительное счастье. В городе на скале пахло детством, другим миром, который мог бы принадлежать им, не соверши они свой выбор много лет назад. Здесь шла большая интересная игра, которая полностью поглотила и Нару, и Элая. И эта игра создала нечто большее, нечто загадочное. Между Мортом и стратегом появилось что-то неуловимое, тонкое, чарующее, запретное. Признаться честно, Элаю нравилось общество прелестной Нары. Рядом с ней он почти не скучал по дому и даже порой чувствовал давно забытое щекотание в груди. Симпатичная жрица была мечтой многих бойцов гарнизона, и стоит отметить, доступной мечтой. Даже Ловсон, не интересующийся личными приключениями своих подчиненных, слышал о ее безумном романе с каким-то черноусым молодым тактиком. Знал о разбитом сердце Ловура Рудольфа и видел, как еще один Ловур, Тимми, из молодых поглядывает на Нару с такой страстью и обожанием, что хотелось охладить его пыл в карцере. Но ее любовные похождения Элая не трогали. Несмотря на это, он все чаще чувствовал себя монстром, вспоминая о Санне. Конечно, та знала, на что идет, когда выходила замуж за кадрового военного, но вряд ли догадывалась, какие поганые мыслишки роятся в его голове. Пересекал коридор со сканерами, игнорируя писк детекторов, останавливался у выхода и ждал, чувствуя на себе завистливые взгляды дежурных. Солдатам корпусов в город было нельзя, а вот ему высокая должность позволяла обходить некоторые запреты, чем Элай нет-нет, да и пользовался. В конце концов, для всего вахтенного гарнизона имперских карателей он, стратег Ловсон, был царем и богом. И выше него стоял лишь боевой лорд-радикал, стареющий на орбите раздора. Вот там, на станции корпуса, так наглеть не получится. Да и незачем там наглеть. Сегодня Нара задержалась больше обычного. Элаю даже пришлось разговориться с дежурным неизвестным ему тактиком, у которого на нагрудном датчике мерцало красным приятное число – 5000. Хороший рейтинг для этого звания. Надо бы запомнить бойца. В будущем может пригодиться. Сам Ловсон был 16-м. И иногда это число приводило его в трепет. Безмолвные адепты калькуляции считали, что среди полумиллионного гарнизона имперских карателей, разбросанных по нескольким звездным системам, он, Элай, является 16-м по значимости и умением бойцом. 16-й из 500 тысяч. Неплохой результат. Для единственного сына из рода Ловсонов, всегда далекого от правящих домов, весьма недурной пост, полученный немалой кровью. Отчасти потому, что он воевал здесь прежде, 20 лет тому назад. Не хотелось вспоминать, сколько времени и сил ушло, пока он поднимался с тактика до старшего тактика, Ловура и, наконец, стратега. Сколько сил и нервов было потрачено на тренировках, множественных курсах, сколько произошло личных дрязг и сколько интриг оказалось разрушено, да и сплетено, если быть честным тоже. И вот теперь он командует подразделением из 5000 солдат, сейчас базирующимся в гнезде, неподалеку от славного города на скале. В ближайшие 10 дней он единоличный хозяин военной базы, оставшейся еще со времен битвы за раздор, когда колонизационный флот империи встретил на планете Улей, и слава Ладену уничтожил его, очистив систему. Инсектоиды в те времена частенько вылезали из глубины. Прошло всего лишь 20 лет с того дня. Краткий перерыв в вечной войне с Ульем. Небольшая передышка, которая должна поскорее закончиться. Потому что так хотел Элай. Потому что тогда у него будет хоть какая-то иная цель, кроме дальнейшей военной карьеры, превратившейся в погоню за цифрами. Потому что тогда, когда жуки рвали на части штурмовые бригады Кровавого Мора и отступали в горы под ударами ладенских мамонтов, Элай Ловсон был по-настоящему жив. Только война могла дать ему возможность поучаствовать в чем-то значимом, в чем-то большем, чем ежедневные отчеты усталому радикалу. Нара пришла с планшетом, в котором хранились их мнимые картины, и которые они частенько показывали случайным собеседникам в городе на скале. Элай задумчиво коснулся взглядом ее маски, богато украшенной вязью медикариумовских рун. Интересно, что таится за металлической защитой, тянущейся от висков, закрывающей лоб
и спускающийся к носу. Ему было известно, что храм оставляет отпечатки на лицах своих жрецов. У кого-то они вовсе не появлялись, у кого-то были вполне безобидными, а кого-то уродовали до неузнаваемости. В милях 100 от гнезда среди лесов пряталась база Медикариума, и верховодил там обезображенный знаниями клирик войны. Абсолютно лысый, без бровей и ресниц, с глубокими запавшими глазами, покрытый шрамами, словно татуированный наркоман с Пракхата. Нижняя половина его лица была сокрыта металлической маской, прячущей изуродованный рот. Почему-то магия мертвой плоти первым делом атаковала зубы, десны, губы. Многие жрецы Медикариума носили подобные украшения. Впрочем, в последние годы мода перекинулась и на аристократию. Особенно увлекались такими масками молодые красавицы на Приме и Ливне. Элаю не давала покоя мысль, скрывает ли Нара уродство или подчеркивает свое великолепие. «Дор-стратег», — почтительно склонилась она в пародии на церемониальный поклон. Элай не отказал себе в удовольствии скользнуть по ее изящной фигурке взглядом. Внутри что-то приятно шевельнулось. «А как же Сани, Элай?» «Ты опоздала», — отметил он. «Но не все страдают бездельем, Дор-стратег. Некоторым приходится и поработать», — сверкнула улыбкой Нара, но глаза за металлической маской смотрели безучастно, равнодушно. К этому взгляду сложно было привыкнуть. Вообще с мортами общаться нелегко. Никогда не знаешь, что на самом деле у них на уме. Ведь ты для жреца Медикариума то же, что и забарахливший двигатель для механика. Он знает, что в тебе нужно поменять, где подкрутить и от чего избавить. Знает всегда. И потому взор Морта пуст, словно взгляд покойника, даже если сам жрец искренне улыбается. Впрочем, это тоже странно волновало Элая. Почему-то он частенько ловил себя на мысли, а как изменится ее взгляд, если они займутся любовью? Будет ли он такой же отстраненный, глубокий, или же подернется страстной поволокой? Закатятся ли ее глаза в миг блаженства, или будут равнодушно пялиться из амбразур маски? Ему казалось, что оба варианта будут прекрасны. Но ни одному из них не суждено осуществиться, потому что на Приме его ждет Санни. «Машина у ворот, Дор-стратег», — подал голос тактик. Он старался не смотреть на командира и уж тем более не поднимать взгляда на Нару. Элай шагнул к двери, распахнул ее перед жрицей и чуть склонился, пропуская женщину вперед. Когда та прошла мимо, уловил чудный аромат ее духов, почувствовал тянущее внизу живота желание и запоздало вспомнил о жене. «Ты гребаный мерзавец, Элай», — подумал Ловсон. Вездеходы их уже ждали. Один из броневиков правым траком забрался на обочину, отрезая машину командира от джунглей. Наверху на броне скучал солдат в легком пехотном доспехе и поглядывал в бурые заросли. Второй транспорт с распахнутыми дверьми в пассажирский отсек красовался посреди дороги. Обе машины они бросят за милю до границ города. Оставят в заброшенном отвороте у вонючего булькающего болотца и отправятся дальше пешком. Гражданские не любят, когда военные появляются просто так. И, как говорил радикал, еще в те времена, когда был бодр и улыбчив, гражданские вообще не любят, если рядом оказываются военные. Нет у солдат места в добром будущем. Нервничают мирные строители, слыша стрекот армейских двигателей. Ты сегодня особенно задумчив, Дор Ловсон. Нара благосклонно приняла помощь солдата, поспешно подавшего ей руку, когда она садилась в броневик. Не пора ли тебе побеседовать с добрым доктором душеправом? Хочешь поговорить со мною? Элай пригнулся на входе, скользнул внутрь и угнездился на жесткой скамье, устало улыбнувшись Морту. Грохнул кулаком по стенке и потянул на себя дверцу. Засвистел привод, возвращающий темный лепесток брони. Плавно качнулась тронувшаяся с места машина. Сверху послышался стук ботинок. Солдаты поудобнее устраивались на броне, готовясь к короткому путешествию. «Мне показалось, или ты действительно не ответил?» – покачала головой Морт. Здесь пахло джунглями. «Мне все надоело, Нара. Хочу домой», – честно признался Элай. «В отпуск, на Приму. К Сане? Или просто подальше отсюда?» Она неопределенно поиграла кистью. Все вместе. Он не хотел развивать тему. Минут 20 они ехали молча, цепляясь за скобы у потолка. Водитель вездехода не сильно-то и заботился об осторожности, отчего машина подпрыгивала на ухабах. При особенно мощных прыжках слышались скрип подвески и глухая ругань солдат наверху. В амбразурах по обе стороны отсека мелькали почерневшие от сумерек деревья скучного и поросшего джунглями мира. «Я тоже хочу на Приму», — первый нарушил тишину Нара. Ее мертвый взгляд остановился на лице Элая. «Ты будешь смеяться, но мне ведь тоже здесь не нравится. Если бы не было из заслуги радикала, я бы подумала, что император намеренно выслал его на задворки.
Отослал с глаз долой за что-нибудь эдакое. При дворе интриги. Кто-то выплел или обида какая-то случилась. Я не знаю. Элай. Но на границах с глубиной всегда держали триумфаторов. А тут от чего-то откомандировали только радикала. Вот при чем здесь имперские каратели? Я думал об этом, соврал Элай. Ничего он не думал. Приказ есть приказ. Нужно императору, чтобы на пустом раздоре безвылазно торчал один из боевых лордов-карателей. Значит, нужно. Но ты задаешь много вопросов, Нара. Ты будешь смеяться. Однако не ты один здесь загниваешь, Элай. Фыркнула Нара, хотя ничего смешного в ее словах Ловсон не заметил. Он понимающе качнул головой. Броневик тряхнуло, и сверху вдруг отчетливо раздался выстрел. Не отрывая взгляда от убедившейся подруги, Элай коснулся передатчика. «Что у вас?» «Движение в лесу, Дор-стратег». Выдержав недолгую паузу, отрапортовал кто-то из солдат.